как часто стал мне сниться сон волшебный, где воплотились все мои мечты. Я словно ангел, посланный на землю, лечу, не замечая высоты. И в этой жизни все мне удается. Никто не нарушает мой полет. И чтоб ни сделал я, жалеть уж не придется. Любой по силам здесь мне поворот. Наполнены свободой мои крылья. Мне не нужны ни слава, ни почет. Не беспокоит тут меня гордыня и зависть совершенно не берет. Спокойствие — вот истинная сила и вера, что все будет хорошо. А больше ведь для счастья и не надо. Что можно пожелать себе еще? Дворцы, бриллианты, яхты, деньги, виллы — все это лишь иллюзия одна. Со временем приходит понимание, что этому всего-то грош цена. Никак за деньги не купить здоровье. Родных и близких нам не воскресить. Никто с собой не уносил на небо богатство, что успел здесь накопить. Любовь. Вот настоящее богатство. С ней жить в душе становится легко, но только чтобы не попасть к ней в рабство, рабом любви быть тоже нелегко. Как хочется, чтоб сны порой сбывались, и в этой жизни нам всегда везло, мечты в реальность быстро воплощались. И все мы позабыли слово «зло».